Надежда. Есть птичка рая у меня, на кипарисе молодом. Она сидит во время дня, но петь никак не станет днем. Лазурь небес — ее спина, головка пурпур, на крылах пыль золотистая видна, как отблеск утра в облаках. И только что земля уснет, одета мглой в ночной тиши, она на ветке уж поет, так сладко, сладко для души, что поневоле тягость мук забудешь, внемля песни той. И сердцу каждый тихий звук, как гость приятен дорогой. И часто в бурю я слыхал тот звук, который так люблю, и я всегда надеждой звал певицу мирную мою. Я не унижусь перед тобою, ни твой привет, ни твой укор не властны над моей душою. Знай, мы чужие с этих пор, ты позабыла. Я свободы для заблуждения не отдам, и так пожертвовал я годы твоей улыбке и глазам. И так я слишком долго видел в тебе надежду юных дней, и целый мир возненавидел, чтобы тебя любить сильней. Как знать, быть может, те мгновенья, что протекли у ног твоих, я отнимал у вдохновенья, а чем ты заменила их? Быть может, мыслью небесной и силой духа убежден, я дал бы миру дар чудесный, а мне зато бессмертие он. Зачем так нежно обещала ты заменить его венец? Зачем ты не была сначала, какой стала наконец? Я горд. Прости, люби другого, мечтай любовь найти в другом. Чего б то ни было земного, я не соделаюсь рабом. К чужим горам, под небо юга, я удалюсь, может быть. Но слишком знаем мы друг друга, чтобы друг друга позабыть. Отныне стану наслаждаться, и в страсти стану клясться всем. Со всеми буду я смеяться, а плакать не хочу ни с кем. Начну обманывать безбожно, чтоб не любить, как я любил. Или женщин уважать возможно, когда мне ангел изменил. Я был готов на смерть и муку, и целый мир на битву звать, чтобы твою молодую руку, безумец, лишний раз пожать. Не знав коварную измену, тебе я душу отдавал. Такой души ты знала ли цену? Ты знала, я тебя не знал. В минуту жизни трудную теснится ли в сердце грусть? Одну молитву чудную твержу я наизусть. Есть сила благодатная в созвучии слов живых, и дышит непонятная святая прелесть в них. С души, как бремя, скатится сомнение далеко, и верится, и плачется, и так легко-легко.